Raccoons Road. Я один тут, но... Я грохнул оленя. Британские сублиматы. Good guys. Молодцы, конечно. Всем привет и добро пожаловать! В этом фильме вы увидите мой одиночный поход по шведскому Заполярью, по маршруту Дага Хаммарскjölда, северному этапу Королевской тропы Швеции и подъем на самую высокую вершину Швеции и Лапландии – гору Кебнекайзе. Мой маршрут начнется в национальном парке Абиску и пройдет с севера на юг по землям народа Саамов до горы Кебнекайзе. Далее свернет на восток к подножию горы для восхождения и закончится маршрут в месте под названием Никколуокта, расчетный километраж в районе 130 километров. Кебнекайзе находится в горной системе скандинавских гор и имеет две вершины с разницей в 9 метров. Самая высокая точка составляет 2106 метров. Ну что, собрал лагерь. Омлет с сыром. Британские сублиматы. Good guys. Молодцы, конечно, делают. Вкусно. Собрал лагерь и жду, когда будет рейс катера. Если придет еще 5 человек, то подниму флаг. А если нет, то пойду пешком. Ну пока вот сейчас 10-й час, ни одного человека. И ну откуда им тут взяться? И знаю, если никто не придет, может быть, конечно, с базы какая-нибудь группа пойдет, и тогда у меня получится с ними поехать. Если нет, то пойду пешком. И тогда у меня сегодняшний день будет достаточно сложный, потому что мне нужно пройти будет больше, сколько я могу, так как вчера я остановился здесь. И так как я планировал, я уже должен был быть там сегодня, на той стороне. То есть надо наверстать будет упущено, чтобы не терять дни. Вот флаг, который нужно поднять в случае, если надо, чтобы забрали. Здесь еще есть рация. Но это все бессмысленно, если я один. А пока я один. Так приближается катер.
Ну посмотрим, возьмет он меня или нет. Он везет людей с той стороны с базы. И мне повезло. Я поднял флаг, и паромщик согласился взять меня одного. Благодаря этому я смог увидеть деревню Саамов. В итоге, да, катер меня взял, и он все равно сюда плыл, в эту сторону. И поэтому я флаг поднял, и он хоть одного человека не взял. Я сэкономил 6 километров, но потратил 50 евро. Тут уже как бы сам каждый думает как хочет. И ну я отрывался от графика, мне нужно было нагнать чуть-чуть. Проплывали деревню Саамов, поселение. Я видел там места для, ну, где оленей закрывают на ночь, но оленей не было, видимо, по сути. Места. Сейчас я на одной из самых больших баз на участке. Здесь около 80 спальных мест, но я не уверен насчет также электричества, или как на той базе тоже нет ни электричества, ни воды. Не знаю. Виды красивые. Ну, на базе мне ничего не надо, но через нее пройти все равно придется. Зайдя в столовую на турбазе с потрясающим видом на долину, я представил, как жил бы здесь, в уютном домике из бревен, с таким же самым видом. Вечерами пил чай и курил сигару или трубку возле потрескивающего камина, и преданный Хаски лежал у моих ног, а за окном также завывал бы ветер. Панорама потрясающе открывается. Ну раз уж на базе зашел, взял кофе и купил в магазине изотоники порошок для энергии. И сейчас попью кофе, буду двигаться дальше. Погода. Спросил про погоду. Ну, у них есть какая-то радио или что-то такое. Спросил про погоду, сказали, что ну ветер, тучи, но вроде как сухо. Но здесь все может поменяться в течение секунды. И вот облака есть, и тучи. И там ниже гор спускаются тучи. И мне надо идти вот туда, вниз по этому мосту. И дальше по пути к следующему моему пункту. You're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Я запомнил этот миг, этот вид и эти эмоции. А затем открыл дверь и ушел навстречу новым далям. And when you think more than you want, your thoughts begin to bleed. Все, покинул лагерь. Побыл там минут 20, попил кофе и чуть-чуть перепаковал рюкзак, достал дутик, сначала одел, потому что на базе было холодно, но сейчас уже снял дутик, потому что идти все равно жарко, но упаковал его сверху. Продолжать. Ну, в принципе, день задался. Хорошо, что получилось с катером. И будем смотреть дальше. На базе спросил, я видел, что у них есть электричество. Ну, то есть это самая большая база на территории
не на территории, ну, по маршруту. И у них есть, я видел, холодильник с пивом, еще что-то там. Ну, то есть электричество есть. Я спросил, могу ли я зарядить девайсы. Мне сказали нет. То есть электричество, ну, генератор, видимо, рассчитан только на нужды базы. Зарядить ты ничего не можешь. И связи по-прежнему нету. Но я видел, что один, ну, на базе были люди, человек 10, наверное, точно было. Я видел, что один немецкий турист, он шел с другой стороны. Он шел с юга на север, а не так, как я, с севера на юг. И он добрался до сюда. Ему было плохо. Ему дали телефон, я, правда, не знаю, за деньги или нет. И то есть там была какая-то связь, он смог позвонить. Я слышал, что он говорит кому-то там, что ему плохо и не знает, как добраться. По идее, ну, отсюда только, наверное, катером. Хотя нет, катером тоже там водопад. До следующей базы ты на катере не дойдешь, значит, только вертолет. И, ну, я не знаю, сколько это будет стоить в случае чего. Но вроде как, если ты в Союзе, в этом туристическом, в который я вступил, то вроде ты застрахован на маршруте. Ну, не знаю, не знаю, как оно с ним будет. Ну, дай бог удачи. Удаляясь дальше от людей и какой-никакой цивилизации, я чувствовал себя с каждым шагом комфортнее, возвращая себе душевный покой. Ласточки летают низко. Что я примета забыл. Что это значит? Такая интересная порода. Это какой-то гранит или что-то такое. Лесные куропатки. А, вот мать. Лесная куропатка. Да, вон детеныши. Ну что, у меня есть трофей. Ну как трофей? Трофей был бы, если бы я грохнул оленя. А так сувенир. Но я всю дорогу шел и мне было интересно, но они же скидывают рога, там еще что-то. Здесь их много, просто я пока еще не видел оленей. И мне было интересно, где же рога. Я хотел взять себе как сувенир. Но вот теперь будет. И рюкзак мой становится тяжелее. Теперь у меня будут рога, и я взял еще кусок гранита с того места, где я показывал. На память. Что я устроил небольшой привал, прошел 4 километра. Ну а зато преодолел 10. По факту с утра 6 на катере и 4 пешком. Сел отдохнуть, насладиться видами. И смотря на это все, как-то начинаешь думать,
такие виды это не Бурдж-Халифа, да, возле которой любят многие дамы фотографироваться. Это природа, да, и ты понимаешь, что там и 1000 лет назад какой-нибудь человек мог сидеть на моем месте и так же, как и я, смотреть на эту же самую картину, ничего не поменялось. И это наталкивает на различные размышления. По поводу ног. Каждые 3-5 километров останавливаюсь и меняю сухие носки. Мокрые вешу на рюкзак сушиться, пока я иду еще следующие 3-4-5 километров. Высыхают эти, потом опять меняю на те, которые на ноге. И через каждые 3 километра у меня получаются сухие носки. Ну, пока погода позволяет. А вечером стираю носки и, кальсоны в реке. Ну, или в ручье, там, где есть возможность. Иначе ногам будет туго. И обрабатываю детской пудрой, чтобы не так потели. Но все равно потеют. Несмотря на то, что обувь и носки трекинговые, но все равно. И ноги у меня просто как леопард. Вчера в сандалиях был, покусали комары. И дичь, как они выглядят. Вот, если ноги убить, заработать мозоли, то ну все, то скорость уменьшится очень сильно. Скорость продвижения будет равна скорости эстонской борзой, которая выведена для охоты на раненых черепах. Поэтому, чтобы идти, надо беречь ноги. Ноги это главное. Плечи уже отошли. Уже все в порядке. А ноги надо беречь. Глядя на все эти виды, ощущаешь себя, если и не викингом Рагнаром Лотроком, то как минимум героем Толкиена, Фродо из Шира. Надпись на камне, но откуда-то извне что-то наполняет мой дух возможностью своего происхождения. Цитата осталась для меня загадкой, и я подумал, что хорошо, что там не было написано: налево пойдешь, коня потеряешь. Оно так не работает. Это север, детка. Там с вершины тоже течет ледник. Красота. Я как в поле чудес, когда игроки передают приветы родственникам и так далее. Я бы хотел поделиться этим видом со своими близкими. Тем более, что мои близкие этих видов вживую не видели. И жаль, что я один тут, но вы хотя бы можете посмотреть это так. Готовлю себе обед между камнями, чтобы не задувало горелку. Зато здесь жрут комары. Обедаю и наслаждаюсь видами. Пока готовил обед, пару капель дождя упало. Думаю, ну все, надо либо прятаться где-то, либо закрываться. Я в ветровке, но рюкзак тогда надо доставать, рейнкавер. Все цеплять, потом подцеплять заново. Ну не.
Пару капель капнуло и все, но туча над головой такая. Нормально. Прошел почти 9 километров. А если с катером, то уже 15. Картой вообще не пользуюсь почти. Компас достал вообще всего один раз. И то не для компаса, а для того, что там линейка есть. На компасе померил расстояние по карте, сколько я сократил на катере. И в принципе тут не заблудишься. Наверное. Хотя не, ну я же свернул на оленью тропу. Можно, но идти довольно просто. Пока пью кофе, решил рассказать, почему мне нужно было зарядиться сегодня, когда я проходил мимо базы. У меня с собой два пауэрбанка на 20 тысяч и один на 20 тысяч третий солнечной панелью. Но, как выяснилось, он только заряжает, он не заряжается от солнца. Отстоял сегодня всю ночь, и всю ночь было солнце. Тучи появились только под утро. И как было 50% вчера, так и осталось. У меня было в одном походе, что я видел, да, что он как бы на солнце пока на рюкзаке болтается, что не сильно-то он и заряжается. Но я думал, что может быть погода облачная и не хватало светового дня короткого. А здесь все время, и как бы я понял, что вряд ли он когда-то зарядится. Может быть, если его на полгода бросить где-то на солнце, то может быть тогда. А так как бы нет. Так что никому не рекомендую. Фирма Prio, производство Deutschland. Поэтому so, Damen und Herren, wie Sonnenpaneele, das ist richtige Scheiße. Und in der Arsch, в общем. Dankeschön. Запаковал рюкзак в чехол, потому что какие-то капли капают, но пока дождя нету. Но что-то я подозреваю, что начнется. И там уже затянулось все. И так он хотя бы не промокнет, наверное. Но теперь все, что у меня навешено было сверху, мне пришлось как-то куда-то прятать. Ну, как-то так, в общем. Эпический просто. Вообще. Но подойти не дают. Как только слышат шаги, чувствуют запах, начинают давать по педалям. Но у них потому что выводок там маленький. Красота. Вообще впервые в жизни вижу. У меня родственники разводят ланей. Ну, их я тоже не видел.
потому что не было родственников. А таких мохнатых, у них рога даже такие мохнатые. А мелкие вообще забавные. Ладно. Ветром сдувает, и вот там уже светит солнце, а над головой тучи, и сейчас что-то маленькое капает, но не критично, надеюсь. Остановился перевести дух и заодно проверить, как на рюкзаке все закреплено, главное рога не потерять, и решил попить. И понял, что у меня кружка подвешена под рейнкавером, да, ну, под дождевиком, под этим, под чехлом. И не хочу, просто не хочу лезть, доставать ее, снимать чехол. Поэтому придется пить как есть. В ветровке жарко, хотя вроде расстегнуто все, вся вентиляция, но моментами очень холодно, когда северный ветер начинает дуть, и ужасно холодно, хочется шапку одеть. А моментами ветер где-то затихает и становится жарко. Вот сейчас присел, грозовое облако как-то сбоку, а солнце вот светит, и очень тепло. Грозовые облака прямо над головой, там вообще все хорошо затянуло. И, ну, будем смотреть, как оно будет. Вот, в принципе, и пошел дождь. Я, конечно, мог не надеяться на то, что скандинавские горы пощадят все дни меня солнечной погодой. Да это было бы глупо и даже неинтересно. Именно за этим драйвом я сюда и приехал. Так бы я мог просто в молочку за пивком сгонять. Кто понял, тот понял. Кто не понял, не надо. Поэтому будем проверять, насколько хорошую экипировку я себе подобрал, насколько выдержит ветровка. И, ну, Adidas Terrex только что зарекомендовался хорошо. Наступил полностью кроссовком в воду, и нога сухая. Но есть один минус в них. Скользкие на камнях, хотя протектор вроде специальный, но не совсем для года. Долину заволокло вообще. А здесь тает ледник и спускается водопадом. Не хочу подходить, трава скользкая. Круто. Нужно поменять носки, потому что я уже достаточно прошел в одних.
И ноги 100% мокрые. Ну, потные. И я не могу это сделать, потому что идет дождь. И как только я сниму рейн-кавер, открою рюкзак, там все будет мокрое. И сухие вещи, которые нужны сухие. Я вообще не особо уверен за мой спальник. Я не купил этот драйбэк. Ну, этот сухой, короче, водонепроницаемый пакет, который упаковывается там. И у меня спальник просто засунут в пакет из супермаркета и сверху уже в чехол. Но будем надеяться, что не сильно он там будет мокрый. Дождь не прекращается, но на горизонте светлее. Такие дикие пустынные места, как в какой-нибудь Исландии. Эпическое зрелище. Да, идти, конечно, не очень комфортно. В общем, на ногах все-таки появились мозоли. Никак я не смог уберечься от этого. И носки. И носки, получается, те, которые я думал, что они сухие, они не сухие совсем. Все-таки промок пакет из супермаркета. Ну, придется. И остались одни сухие внутри, но которые я собирался оставить на ночь. Придется одевать эти, которые не совсем сухие. Вообще могу сказать одно. Непогода — это очень хороший мотиватор идти. Лучше, чем сержант в армии. Нет большого желания остановиться, посидеть, попить кофейку, полюбоваться. Идти приходится, потому что мокро. И зато на самом деле идти легче. Не так жарко. И дорога все равно сложная. Сегодня тоже только подъем. Ну, в принципе, аналогично, потому что конечная точка маршрута наверху. И одни камни. Тяжеловато, но надо идти. Дождь на какое-то время закончился. И можно было бы, конечно, сделать привал и разбить лагерь уже, пока сухо, пока он не течет. Но я еще слишком сильно не устал, и хотелось бы перейти за перевал. Впереди видно перевал, но все равно надо остановиться. В камере садится батарейка, поменять аккумулятор. И посмотрю, но я думаю, что перевал сегодня еще осилю. Но будет обидно, да, если я, когда надо будет разбивать лагерь, пойдет опять дождь. Но будем надеяться, что Один будет ко мне благосклонен. Ну вот и все, переоделся в сухое. Да, мешок помог в рюкзаке. Дутик был сухой полностью. Ну и все вещи сухие. Флиска, которая на ночь там у меня осталась, она тоже сухая. Переодел майку, переодел дутик. Да, ветровка мокрая. Майка, в которой был, и термуха тоже мокрая. Да, я в ветровке сначала не заметил, я не закрыл, забыл закрыть подмышкой, когда начался дождь. И, ну, возможно, поэтому попало, может, затекло, не знаю. Но там 10 тысяч, по идее, этих самых миллиметров водного столба, я не знаю.
Как она могла промокнуть? Ну, теоретически не должна была, но как-то так вышло. Может, где-то задувало. Вот, сейчас перевяжу все, чтобы сушилось как-то по дороге. И пойду дальше. Вот этот вот мешок, это мусор, который я ношу с собой. Там вон что-то тут типа написано. Ну, это перерабатываемый какой-то там мусор. И нету, даже на базах, если бы я заходил на базы, я все равно не мог бы выкинуть контейнеры. Не мог бы выкинуть контейнеры, потому что контейнеры только для консервных банок. Ну и стеклянных бутылок. Все, у меня такого ничего нету. Остальное все это я должен нести вообще не знаю докуда. Может, до Стокгольма потом. Ну, не знаю. Поэтому и приходится нести. Только сказал про то, что переоделся в сухое, и дождь начался снова. Небольшой, но уже начал капать. До большого тут рукой подать. Тут по-всякому может быть. Может кончиться, а может и зарядить сильнее. Ну, пришлось одеть ветровку поверху дутика. Как раз уже холодать начало. И зато понял, почему мокрая ветровка. Потому что между спиной и рюкзаком натекло. И это как в палатке, когда соприкасаешься, тогда оно пропускает. Как-то так. Потому что спина рюкзака мокрая, там где нету чехла. И сегодня хорошо, что я довольно рано начал путь. Завтра надо еще раньше. Я думал, что я буду высыпаться спокойно, спать сколько я хочу, как бы день-то световой бесконечный. Но есть разница, солнце вроде бы не садится, но очень сильно холодает, разница ощущается. И поэтому, да, пока тепло, это лучше все идти днем, потому что мокрым вот сейчас, когда солнца нету, ну, ну и теперь не туда, в долину. Там уже в долине разобью лагерь. Здесь сдует нафиг палатку. Наконец-то начались спуски. А то я уж подумал, что меня ожидают только подъемы сегодня. Но это минус тоже. Потому что если сейчас я спускаюсь, то потом мне все равно придется подниматься. Вот так выглядит долина. Радуга. И такая прям радужная. Ну, такие цвета. Реально как на этом, на модном нынче флаге. Ярко очень. Красиво. Красиво.
Спальник все-таки промок чуть-чуть, но не критично. Место хорошее, есть питьевая вода сразу же здесь. Идти далеко не надо, можно помыться, набрать воды, приготовить с утра и двигаться дальше. И не так ветрено, как наверху. Но палатку растянул все равно на 4 веревки, на все колышки, чтобы не оказаться где-нибудь там. И кто «Властелин колец» смотрел, не помню какую часть, ну вот этот пейзаж, да, и в конце там эта гора в облаках очень напоминает, где они в Мордор шли, и там этот око Саурона было. Я потом на фотошопе подрисую. Посмотрим, как оно выглядит. А здесь радуга. Ну что, день закончен. Прошел сегодня 19 километров. Вместе с тем, что проехал, получилось 25. В принципе, нормально. Я догнал свой график и даже чуть-чуть опередил на какие-то полдня, может быть. Может, чуть меньше, но ушел вперед. Это и есть плюс. Помог в этом дождь. Результат: натертые ноги. И не только ноги. Откуда они растут тоже. Потому что мокрый был. Одежда прилипает к телу. Сушусь. Очень хотел горячего кофе и сварил его тут с комарами, блин. Комаров вон тьма. Я ужинаю, и они ужинают мной. Хотя вроде запшикался. Завтра нам туда, к оку Саурона. Сейчас поем, попью кофе, полезу в теплую палатку, одену теплые вещи и буду смотреть, что у меня пострадало там в рюкзаке. Я надеюсь, что пауэрбанки не намокли. Достал карту посмотреть маршрут на завтра и нашел перевал, высоту, где я переходил. Так. Не знаю, видно, не видно. Ну, в общем, 1141 метр получается высота перевала. Это я целый день подымался на 1141, чтобы в конце дня буквально за 15 минут спуститься почти в самый низ, в долину. И завтра опять подъем. Ну, завтра мне надо сначала спуститься вниз, а потом опять подъем. Там начнутся ледники, судя по карте. Ну, будем смотреть. Пока буду отдыхать и не думать об этом. Завтра будет завтра. Спасибо for free. Всю пачку перерыл. Искал в презике.
Какой-то медведь там раздербанит мне палатку. Настолько холодно было. Чуть-чуть освежить. Чуть-чуть я профукал, где моя палатка вообще.